Так, ребята, всем привет, всех с прошедшими праздниками. У меня вот время пришло к новому объекту, приехал, разгрузился, инструмент разгрузил, пушечку врубил. Вот здесь будем строить камин. Вот топочка. Вот, значит, такой вот будет камин. Сегодня пока сейчас еще обустроюсь. Переноски покидал, подключал все. Бак здесь. Вроде 10 часов, а еще как бы темно. Кирпич, значит, вот Оренберг, ручная формовка, и он там лежит коричневый на карнизе, на декорации, все. Смесь макаровская. Планировал в декабре приехать, немножко был приболел. Поэтому немножко задержался, вот с начала января начинаю, значит. Приехал вчера, расселился, заказчик гостиницу снял, как бы нормально все. Что, будем приступать, гидроизоляцию кинем, 2 ряда черновой кладки, потому что здесь чистовой пол будет, уровень дверей. Будем приступать к шлифовке, пока нашлифую, пока нарежу. Что, продолжение следует. Так, значит, продолжаем строительство. Вот что у меня получается. 2 с небольшим дня поработал. Вырисовывается картинка вот такая. Дровника поставлю решеточку для забора воздуха. Здесь тоже через швы вставляю пустые для охлаждения топки и для обогрева помещения, для конвекции. Так, ну тут еще один ряд сейчас положу, и уже будет перемычка. Буду на шпильке ее брать, сверлить, склеивать. Так, у нас зима пришла, снежок такой, красиво, здесь сосны растут. Как-то так. Сегодня до вечера, наверное, ряда 2 положу. И уже буду, скорее всего, перемычкой заниматься. Дело такое не быстрое. Перемычку пока насверлишь, пока скрутишь ровненько. Ну что, работаем дальше. Так, значит, сделал перемычку вот такую, осталось расшить еще, пускай немножко застынет. Шовчики подправлен, лишнее обрежу, на 2 гаечки беру, контрагаю. Так вот. Дальше пойду вот этими заготовками буду заниматься, закругления буду делать, подготавливать. Здесь уже вот подготовил,
разложил. Котика вставил. Вот такой котофей. Интересная такая решетка. Так вот. Ну что, идем заниматься радиусными кирпичами. Так, сейчас немножко небольшой мастер-класс будет. Покажу, как я делаю фигурные кирпичи в закруглении угла. Вот. Изначально отрезается вот этот угол на станке, потом разметка идет. Вот так вот. Следующий этап. Чашкой по-грубому снимаю и уже дорабатываю черепашкой. Ну, обычно 30-кой делаю, это стоит сотка, ну и сотка нормально снимает. И уже финиш зачищаю наждачкой. Вот так вот получается. Ну вот я уже обработал. Вот что на выходе получается. Вот так вот. Осталось пройти наждачкой. Все эти разводы убрать. И кирпич готов. Вот так. Так, значит, ну вот время пришло к установке топки. Немножко смонтировал, полочку положил вокруг. Еще, правда, не расшито. Кирпичи крайне положил, отметку сделал, нарисовал на кирпиче для установки. Ну, здесь вот канал для воздуха. Под топкой тоже сделал. Сейчас подожду немножко, чтобы прихватилось, чтобы не продавливало кирпич. Будем устанавливать. Топка. Сейчас ребята приедут, должны помочь поставить. Вот так вот получается. Такой камин. Оренберг неплохо смотрится с темным шоколадом. Еще, правда, не помыто, пыли. Потом немножко отмою. Заказчик думает, покрывать лаком или нет, как бы, ему и так нравится. Коричневый то лучше, конечно, лаком пойти. Больше будет как насыщенный, заиграет лучше. Ну что, работаем дальше. Друзья, значит, вот у меня сегодня 6-й день рабочий пошел. Вчера в обед смонтировал топку, еще до вечера почти что доложил. Сегодня с утра 2 ряда доложил. Уже буду перемычку готовить, сверлить, на шпильки брать. Здесь она такая будет геморройная, вот видите, здесь крайние кирпичи немножко больше будут, здесь повыше немножко. Тут еще вот под углом придется срезать, сборник немножко мешает. Можно было его, конечно, туда, но я по проект когда делал, я не планировал его утопленным делать. Тут уже места как бы не очень много для вентиляции, поэтому немножко геморроя здесь не будет. Сейчас сделаю. Вот эти подвесы выпускаю для колонн. Уже буду колонны нарезать, заготовлю, чтобы были готовы. Бумажкой здесь укрыл, чтобы не вымазать, не вымазать кладку. Бывает, глина с мастерка падает. Там тоже
драить ее. Так вот. Стекло снял. Всякое может быть это. Кирпич может попасть. Вот так. Получается. У нас вот такая погодка, зима пришла. Сегодня минус 10. Через пару дней к выходным 20-ку передают. Красота. Ну что, работаем дальше. Так, друзья, значит, вот уже подошло время карнизу, топку уже обложил, как бы, колонки сделал. Вот такие колонны получаются. Еще свежие. Пока подожду, пускай немножко хоть схватится. Вот так вот получается. Неплохо, я считаю. Кирпич очень некрасивый, Оренберг, мне он очень понравился. Как бы ручная формовка. Для ручной формовки он как бы ровненький, нормальный, хороший. Режется хорошо. Вот сейчас буду на карниз готовить уже, на полочку вот эту декоративную, нарезать. Немножко уже нарезал. На станочке буду резать, подгонять. Раскладку сделаю, чтобы было все точно. Поэтому как-то так. Ну что, будем работать дальше. Так, ребята, вот сделал подключение каминной топки. Через гофру в комплекте шла вместе с топкой. Внутри дымохода вставлен тройник для будущей гильзовки. С той стороны в санузле снизу будет ревизия ставиться. Ну, заказчик сказал, загильзует, как бы. Там немножко геморроя будет, надо будет делать штробы снизу и сверху там, чтобы к тройнику подсоединить. Я как бы тройник оставил, по конденсату подключил. Через хомуты он все взял на нержавейку. Как оно будет дальше, как бы я человеку объяснил, а он уже будет сам выбирать. Вот так интересно получается. Полочка такая красивая, декоративная. Сегодня мы сделали леса уже. Подключился, еще пару рядов сделаю. До вечера буду, наверное, заготавливать вот такие колонны, понарезаю, чтобы были готовые. У нас вон красота, зима в полном разгаре. Вот такие сосны здесь, снега вообще. Красиво, давно уже такой зимы у нас не было. Обещают 24 градуса на выходные. На крещение, перед крещением. Да, еще, значит, не сказал, гофра, значит, титановая идет. Я уже подключал такие не раз. Как бы она денег немало стоит. Один погонный метр гофры стоит где-то 60 евро. Поэтому вещь не из дешевых. Как-то так.
Ну что, работаем дальше. Так, друзья, значит, сегодня 9-й рабочий день у меня. Уже дело движется к концу. Осталось вот 3 ряда декоративных, положить карниз, нарезать, нашлифовать. И колонны еще. Я уже колонны как бы нарезал немного. 9 дней как бы результат неплохой. К вечеру сделаю расшивочку, еще пока свежие. Такие конвекционные решетки установил с обеих сторон. Вот так вот. Плохо так смотрится. Котики. Думаю, не знаю, может еще дня 2, пока нашлифую этот карниз, пока положу. Вот туда-сюда, если все нормально, то 2 дня должен уложиться. Так, результат, в принципе, 11 дней. Неплохо. Работаю один, режу, шлифую, ложу без подсобного рабочего. Ну что, будем продолжать работать. Ну что, друзья, вот мой объект подошел к концу. Закончил раньше, чем рассчитывал на день. В итоге 10 дней рабочих в одного. Вот что на выходе получилось. Интересный такой камин, красивый. Хозяин, заказчик остался очень доволен. Вот так вот. Получилось. Сделал растопку. Работает отлично. Ну что, друзья, не прощаюсь. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Я считаю, что получилось отлично. Ну, вы, я думаю, отметите в комментариях. Все, всем пока.